Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Надя, и это канал о вязании. И в этом видео я хочу предложить вам связать еще одну косметичку от Молнии. Я получила очень много комментариев о том, что молния может сломаться, и что же тогда делать с косметичкой, как в ней поменять молнию, если мы будем вязать ее не от донышка, а от молнии. Получается, что вся работа на смарку. Я бы, конечно, предложила в таком случае просто распустить косметичку, взять новую молнию и связать еще одну. Но понимаю, что для многих такой вариант неприемлем, потому что распускать собственную работу любят не все. Поэтому в этом видео я вам предложу еще один вариант, как связать косметичку практически от молнии и при этом обойтись без пришивания молнии иголкой с ниткой либо швейной машинкой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие видео. И давайте начинать. Итак, для вязания мне потребуется полиэфирный шнур Caramel Baby. Это 3-миллиметровый шнур от пряжи Центр. Скидка, промокод на 10% на всю продукцию этого магазина внизу под видео. Крючок номер 3. Молния. У меня это 20 сантиметров. Измерительная лента, ну и какой-нибудь карандаш или маркер, или может быть мелок. Итак, работу над косметичкой я начинаю с разметки. Беру измерительную ленту, карандаш и ставлю отметки на 5 миллиметров. То есть это будут точки вкалывания крючка. Можно, конечно, обойтись без этого этапа, но мне нравится, когда все ровно, симметрично и аккуратно. Прохожусь такими точками по всей молнии. С противоположной стороны, параллельно этим точкам, тоже откладываю другие точки. Дальше беру шнур и крючок меньшего размера. Это у меня будет, приблизительно 2-миллиметровый крючок, потому что им легко делать отверстие. Здесь откладываю хвостик, наверное, сантиметров 7. Сразу скажу, ни шила, ни какой-нибудь другой острой иголки у меня нет. Нет, это будет толстый крючок. Вот этим давайте попробуем. 1,25, да? Вкалываю крючок в молнию. Вставляю его до конца, там, где у него утолщенная часть. Подхватываю шнур, вывожу. Здесь я делаю петлю повыше, побольше, не стесняюсь, для того, чтобы просто не стянуть полотно. Затем в следующую точку. Снова вкалываю крючок до конца. Подхватываю шнур и снова вывожу. Может даже показаться, что петли у меня получаются рыхлыми, но так и задумано. Опять вкалываю крючок до конца. Подхватываю шнур и вывожу его. Работаю так по одной стороне до самого конца. Одну половину молнии я доделала. Дальше делаю 2 воздушных петли вне молнии. 1, 2. И перехожу ко второй половине. Снова вкалываю там, где у меня точка, крючок. И довожу его до конца, чтобы отверстие стало побольше. Вынимаю снова шнур. Подхватываю, вынимаю. И делаю соединительную петлю или тамбурный стежок. Следующую точку. И, в общем, работаю так опять по второй половине, пока не обвяжу всю молнию.
Доделала я молнию до конца. В конце делаю одну воздушную петлю, рабочую частью шнура, и заканчиваю, делаю воздушную петлю хвостиком. Здесь, правда, уже не так принципиально, потому что нить я буду обрезать. Но дальше смыкаю ряд с помощью протяжки, вставляю крючок под первую косичку, подхватываю хвостик, увожу его и возвращаю в последнее звено. Вот так. Здесь косички подтягиваю, кончик обрезаю и не забываю его заплавить, потому что шнур очень сыпется. Все, на этом обвязка молнии готова, и пока про молнию можно забыть, отложить ее. Дальше я буду вязать саму косметичку. Дальше беру снова шнур и основной крючок 3 мм и набираю цепочку из воздушных петель. Я наберу 32 воздушных петли. Напоминаю, что первая петля у меня тоже всегда считается за петлю. То есть сейчас вот у меня набрано 3 петли, это у меня не хвостик. 31, 32, да? Дальше немножко разворачиваю эту цепочку, вставляю крючок во второе звено от крючка. Я вставляю в заднюю перемычку, так, чтобы оставить косичку, тут здесь вот, да, целый. И начинаю вязать столбики без накида. У меня получается 1, 2, 3. Итак, я связала 30 столбиков без накида, остается одна точка, вот самая первая, в нее делаю 3 столбика без накида, это будет разворот, 1, 2, 3, и дальше у меня будет вязание в противоположную сторону. Смотрите, узор, которым я хочу связать эту косметичку, это верблюд, и у узора верблюд косичка всегда остается на лицевой стороне целиком. Я хочу, чтобы вот эта наборная косичка у меня тоже пошла по лицевой стороне. Поэтому как я вкалываю крючок? Я переворачиваю изделие. Здесь нет перемычки, потому что мы вяжем вверх ногами, да, и перемычка-то она вот, она с другой стороны. То есть здесь как бы подцепить особо не за что. Я вставляю крючок за одну из ножек столбиков без накида, да, и делаю 1. Вот, за переднюю ножку у меня получается 2. И точно так же вяжу, вот только не за косичку, а за переднюю ножку по одному столбику. Смотрите, на лицевой стороне при этом образуется, вот она, косичка наборная, она остается, она идеально вписывается в узор. И так вот прохожусь по одному столбику без накида в каждую ножку предыдущую, в каждую ножку столбик, в который мы вязали в противоположном направлении. Так, 4 связала. Снова связала 30 столбиков без накидов в противоположном направлении, и здесь я подхожу к началу ряда. Мне нужно сделать еще 3 столбика без накида в одну точку. Смотрите, здесь остается одна воздушная петля, она играет роль подъемной петли на этот ряд, и вот у нее я нахожу перемычку. Здесь в принципе все хорошо видно. Вот так вставляю крючок, делаю в эту точку 1, 2, 3. И на этом первый ряд закончен. Смотрите, что получается. Вот такое основание. Здесь по центру косичка, она идеально вписывается в узор. И дальше буду работать по спирали. Шнур у меня тонкий, здесь можно работать по спирали. Стыков я рядов делать не буду. Смотрите, снова немножко вот так разворачиваю изделие, чтобы мне было удобно цепляться вот за эту заднюю перемычку. Узор верблюд вяжется за заднюю перемычку. Делаю 30 столбиков за заднюю перемычку, это будут верблюдики, и я окажусь у скругления во втором ряду, первого скругления второго ряда. 30 столбиков связала, оказываюсь у скругления. Это 3 столбика в одну точку, и каждую из этих точек я просто удваиваю, да? Опять вставляю крючок в перемычку, делаю
Раз и 2. И снова. Так, еще раз. И снова. Раз и 2. И третий раз. Раз и 2. И повторяю это еще раз. То есть снова 30 столбиков за заднюю перемычку. И затем второе скругление. Точно так же 3 раза по 2 столбика в каждую точку. Здесь теперь каждый ряд, каждую петлю я буду просто работать за заднюю перемычку. Ну, я думаю, узор верблюд вам всем очень хорошо знаком и любим. В общем, работаю так до конца второго ряда. Я закончила второй ряд. Посмотрите, как ложится рисунок. Абсолютно напоминает вязку спицами. Дальше я делаю разметку маркерами. Вешаю маркер на первую петлю второго скругления. То есть здесь можно просто отсчитать 6 косичек. И вот на эту шестую косичку вешаю маркер. Здесь вешаю тоже маркер на первую петлю первого скругления. Здесь можно отсчитать 30 косичек от начала, если вы не очень разбираетесь в вязании, но в принципе здесь видно, где здесь у этого скругления первая петля. Это нужно для того, чтобы просто новичкам было проще ориентироваться. Дальше раппорт будет иметь всегда одинаковую прямую часть, 30 столбиков без накида, затем первое скругление, затем опять 30 столбиков без накида и второе скругление. Поэтому давайте сейчас я провяжу 30 столбиков без накида, а потом просто в каждом ряду буду говорить вам формулу каждого скругления. Она будет идентична и для первого, и для второго. И между этими скруглениями всегда просто по 30 столбиков без накида. Итак, вяжу 30 столбиков без накида за заднюю перемычку. Дохожу до скругления и тут делаю по следующей формуле. В первую точку одну петлю, во вторую точку 2 петли и повторяю это 3 раза. Раз, два. Снова 1 петля, снова 2 петли, раз, два. Опять 1 петля и снова 2 петли. Раз, два. Переставляю маркер на первую петлю этого скругления. Вот она. И повторяю еще раз 30 столбиков без накида в противоположную сторону и второе скругление. Да, оно будет вязаться по точно такой же формуле: 1 петля, 2 петли, 1 петля, 2 петли, 1 петля, 2 петли. Итак, четвертый ряд, снова про скругление. Напоминаю, что здесь перед ним идет прямая часть в 30 петель, и так в каждом ряду. Итак, скругление в четвертом ряду будет делаться по формуле 2 петли в одну точку, то есть прибавка, раз, и в эту же самую точку 2. И дальше 2 раза по одной одиночной петле, раз, 2. И все это я повторяю 3 раза. Опять 2 петли в одну точку, раз, 2, и 2 раза по одной петле, раз и 2. И еще раз 2 петли в одну точку, раз, 2, и 2 раза по одной петле, раз, 2. Так, снова маркер переставляю на начало скругления. Вот. Ну и заканчиваю этот ряд, снова 30 одиночных петель и второе скругление по точно такой же формуле. Пятый ряд, и скругление в пятом ряду это 2 одиночных петли, раз, 2. Дальше петля с прибавкой, то есть 2 петли в одну точку, раз, 2. Дальше 1 одиночная петля. И повторяю это 3 раза. Да? Снова 2 одиночных петли, раз, 2,
петля с прибавкой, то есть 2 петли в одну точку, раз, два, одна одиночная петля, и последний раз. Две одиночных петли, раз, два, петля с прибавкой, 2 петли в одну точку и одна одиночная петля. Переставляю маркер на начало скругления. И довязываю этот ряд до конца. Так, скругление в 6-м ряду будет делаться по формуле 4 одиночных петли, раз, два, три, четыре, и дальше петля с прибавкой. И все это повторяется 3 раза. Раз, два. Это была петля с прибавкой. И снова 4 одиночных петли. Раз, два, три, четыре. И дальше петля с прибавкой. Раз, два. И опять 4 одиночных петли. Раз, два, три, четыре. И затем петля с прибавкой. Раз, два. Так, я сделала первое скругление, затем 30 петель, и затем второе скругление по точно такой же формуле. 6-й ряд я закончила, это будет у меня последний ряд с прибавками. Дальше я вяжу просто по одному столбику в каждую петлю предыдущего ряда на нужную высоту. Число петель в 6-м ряду у меня 96, поэтому для контроля себя я предлагаю вам тоже пересчитать число петель в 6-м ряду. Повешу маркер на последнюю петлю этого ряда, и каждый раз я буду перевешивать этот маркер, чтобы отмечать, где у меня ряд начинается и заканчивается. Итак, работаю просто по одному столбику без накидов каждую петлю на нужную высоту. Здесь уже прибавок, убавок не делаю, пока у меня не закончится пряжа, ну либо пока не достигну желаемого размера. Закончился у меня тот моточек, это был не целый моток, там было, наверное, грамм 70. И у меня еще есть остатки такой же пряжи розового цвета и вот еще такой же фиолетовый моточек. Дальше я хочу пустить розовый, а потом закончу эту косметичку уже фиолетовой пряжей. Сейчас покажу, как я буду менять цвет нити и ввязывать один цвет и менять другой, да? Итак, беру розовую нить, продолжаю вязать фиолетовой пряжей за перемычку, тем же узором, которым и вязала. Ввязываю розовую нить в ряд. Делаю, наверное, 5-6 столбиков. Ну вот, на 4 столбика мне хватило пряжи. Дальше тяну за хвостик розовой ниткой, чтобы он скрылся в ряду. Вот так, видите, он спрятался. И у последнего столбика шапочку провязываю розовой ниткой. И теперь уже я продолжаю вязать розовой нитью, а фиолетовый хвостик ввязываю в ряд, да? Узор все тот же, который я делала до этого, это верблюд. Таким образом нить меняется незаметно, без узлов. Все выглядит очень аккуратно. Просто ввязываю этот фиолетовый кончик в розовый ряд. Никуда, естественно, нить не выскочит. И здесь ничего не распустится.
продолжаю дальше уже вязать розовой ниткой. Когда она закончится, снова поменяю ее на оставшуюся фиолетовую. Итак, косметичку я довязала, мне остается сделать один ряд. У меня по периметру косметички 96 петель, а по краю молнии 86. То есть в этом ряду я хочу сейчас сделать 10 убавок. 96 на 10 ровно не делится, это получается 9,6, поэтому убавки я буду делать то 9, 10 петлю, то 9, 8 петлю, так чтобы убавилось у меня ровно 10 петель. Останавливаюсь четко в углу, и следующий ряд я делаю не столбики без ноги в заднюю вот эту вот перемычку, а соединительные петли в заднюю перемычку. Так считаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7, 8. 8 петель сделала, 9 и 10 вяжу вместе, это будет убавка. Вставляю крючок в одну заднюю перемычку и в следующую. Вот так получается, что на крючке 3 петли. И протягиваю нить через эти 3 петли. Вот, это получилась убавка. Дальше опять 9 и 10 сделаем вместе. Этот узор верблюда я всегда рекомендую заканчивать рядом из соединительных петель за заднюю перемычку. Почему? Смотрите, видите, все косички лежат плотно друг к другу. Лишь одна, самая верхняя косичка, отстает от этого ряда. Она должна быть провязана за заднюю перемычку. Но если мы опять провяжем ее столбиками без накида, то мы получим следующую косичку, которая будет отставать от этого ряда. Да? Поэтому мы вяжем последний ряд не столбиками без накида, а соединительными петлями. И теперь 9 и 10 вместе. Раз, два и вместе. В следующий раз будет 8 и 9 вместе. И так чередую 2 раза. 9 и 10, один раз, 8 и 9. До конца ряда я получу 10 убавок. Итак, довязала я этот ряд, заканчивается он убавкой. Дальше выверну свое изделие на лицо. И сомкну вот этот последний ряд, устранив вот эту петельку, и чтобы не было ступеньки. Итак, вытаскиваю оставшуюся нитку через последнюю петлю. Так, теперь вот сомкну последнюю петлю с изделием. Вставляю иголку под следующую перемычку. Вот так. Увожу нитку наизнанку. Подтягиваю и возвращаю иголку в самую последнюю петлю, чтобы вот эту петлю доделать. Так. Итак, беру молнию и выбираю место, где я начну пришивать. У меня получается где-то вот с этих вот петель. Вставляю иголку под обе дольки косички на молнии, вывожу нитку. Так.
Затем в следующую косичку опять под обе дольки. Здесь у меня самое начало, вставляю дальше на изделие под косичку, следующую за ниткой. Вот так. Пришивать я буду швом, трикотажным швом по закрытым петлям. Так. Далее в следующую косичку у меня получается вот она на изделии, и в ту косичку, откуда выходит нить, на молнии. Все хорошо подтягиваю, чтобы нитка скрывалась в вязании. В следующую косичку на молнии и в ту косичку, откуда выходит нить, на изделии. Вот так. Опять все хорошо подтягиваю. Опять в следующую косичку на изделие, в ту косичку, откуда выходит нить, на молнии. Здесь уже у меня пошли воздушные петли, там внизу под ними есть перемычка, да, то есть я вставляю под 2 нитки воздушной петли, а перемычку оставляю внизу. Так, в косичку на молнии и в ту косичку, откуда нить выходит, на изделие. Так, в следующую косичку на изделие, в ту косичку, откуда нить вышла на молнии. В следующую косичку на молнии и в ту косичку, откуда нить вышла на изделие. Опять в следующую косичку на изделие, в ту косичку, откуда нить вышла на молнию. Вот смотрите, как получается. Получается довольно незаметно. Опять в следующую косичку, в ту косичку, в следующую, в ту же. И работаю так, пока молния не пришьется. Пришила я молнию, дальше увожу нитку на изнанку. Так. И прячу в рядах. Обрезаю нить и заплавляю кончик. Все, косметичка на этом закончена. Получается у меня вот такая косметичка с розовой полосой, но зато я пристроила все остатки пряжи. Шов совсем не заметен, и этот рисунок, этот узор верблюд, он идеально подходит к трикотажному шву по закрытым петлям. И смотрите, совершенно незаметно, что здесь как-то что-то было пришито, как будто бы это все цельное вязание. Вот такая получается косметичка. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои следующие видео. Спасибо за внимание. Пока-пока.